На хлебник пришел опять покушать. Ёжик решил тарелку погонять. Но мы с Симой подошли, и он перестал это делать. А то прям гонял по кругу. Да никто тебя не трогает. Гоняй дальше. Залезть не получается, видимо, мне неудобно встало. Сделаю, что не интересовало меня никогда. Это ваша тарелка. Симка тем более туда. Сейчас что могла съела. Пошел скрываться. Симка ушла, решил еще раз к тарелке подойти. Запахи больно забойные, видимо. Угу. Лакает слышно. Пожалуйста, держи. Сима знакомится с грибочками. Не может понять, что это такое. Учитывая тем, что бледная поганка. Она бывает не очень полезна для здоровья. Зубками брать не надо. Фу.